Всем привет, дорогие мои, меня зовут Илья, у меня собственное производство обуви по меркам в Санкт-Петербурге. Сегодня хочу вам поднять одну такую проблему, что люди часто, наши покупатели, обращают внимание на то, что наши кеды скрипят. Сейчас я дам вам послушать. Слышите вот такой звук? С чем это связано? Это связано с тем, что наши кеды снаружи и внутри полностью кожаные. Кожа такой материал, что она при трении друг об друга, она издает такой скрип. Специально для этого я взял лист кожи. Сейчас я вам тоже продемонстрирую. Слышите, наверное, этот характерный шелест. Со временем, конечно, это материалы друг об друга притрутся и перестанут тереться. Почему этого не происходит у других производителей? Потому что они используют либо искусственный верх, либо искусственную подкладку. Часто это, допустим, делается на языке или еще где-то. Из-за этого ваша нога не будет дышать. И зато вы не будете слышать этот скрип. Самый плохой скрип, который вы только можете услышать, это только скрип в подошве. Вот на него надо обращать внимание. Если скрипит подошва именно внутри, не то, что она об материал об какой-то скрипит или об какое-то покрытие, это значит, что обувь плохо приклеена. И раньше, допустим, когда были сапожки, они были полностью кожаные, подошва была кожаная, и они были прошивные, была даже мода на сапожки со скрипом. Но это уже достигалось немножко другим способом, там просто эту нитку, которой пришивали одну материал к другой, ее перетягивали. И из-за этого при ходьбе такой был характерный на то время модный звук. Так что подписывайтесь, много интересного.